Фу, от собак так много шерсти. А гулять надо и в жару, и в холод. Кашицу каждый раз будешь готовить. Вон трат на них сколько. Бла-бла-бла. Знакомьтесь, Йорк, который сломал все стереотипы. Лиска. Нам 4 года. Она у нас очень ручная. Спит много, ест мало. Ест, кстати, влажный корм. Кашицы ей не готовлю. Болеем редко, стрижемся редко, гуляем редко, линяем редко, а точнее вообще не линяем. Добрая, ласковая, но зубки тоже может показать.